Доброго субботнего утра вам, дорогие друзья! Сегодня 14 августа 2021 года, и у нас в Ленобласти прекрасная погода. Мы с малышами вышли на прогулку и попытаемся это сделать так, чтобы не помешать папе. Мы готовимся уже к зиме. В прошлом году мы спонтанно остались зимовать в деревне, не очень были подготовлены, и в течение зимы нам пришлось покупать 3 телеги дров, и в зимой же в снегу все это колоть, укладывать, разбирать. В этом году мы решили подготовиться заранее, и вот уже сейчас идет у нас заготовка дров на зимнее время года. После первой зимы, которую мы здесь провели, я теперь уже поняла, что кроме вот такой деревенской каменной настоящей кирпичной печки с настоящими дровами, вот так вот папа с помощью чудо-прибора дровокола облегчает себе работу, бережет себе спинку и экономит силы. Так, малыши, пойдем, не мешаемся. Папа, как дрова называются вот эти? А, тут вперемешку, да? О, ассорти. Классно. Мы потом попросим папу напилить нам красивых спиликов разных пород деревьев для наших попугайчиков и грызунов. И даже муравьев в формикарий. Хотела сказать по непонятным для меня причинам под вчерашним видео формикарии сутки после заселения. Почему-то YouTube отключил комментарии, я их 2 раза включала. Они все равно почему-то отключались, не знаю. Я сейчас по новой их открыла. Видео там не для такое не запрещенное, ничего там нет. Я просто рассказываю о том, как муравьишки заселились в новый формикарий, как все это происходило, как я там вынимала пробирочку, просто были вопросы в комментариях по поводу формикария. Решила все это показать. Почему отключили комментарии, не знаю. Сейчас включила, если опять будут отключены, опять по новой схожу, включу, не знаю. Вот. И как раз-таки в том видео про первые сутки заселения муравьишек в новый формикарий я рассказывала о том, что планирую покупать вторую ферму муравьиную, так как в этой ферме мне неудобно за ними наблюдать. Объяснила плюсы, минусы. И вчера уже заказала у Андрея другой формы, другой конструкции ферму. Он обещал мне посмотреть и, если что, ко вторнику подготовить. И если вам интересно, видео про муравьишек будут в отдельном плейлисте про муравьишек. Заходите, я там буду все рассказывать, показывать, что у меня получается, что не получается, что мне нравится, что не нравится. Как раз таки для того, что если вдруг кто-то тоже захочет завести себе формикарий, можно было не совершать ошибок, а сразу выбрать тот вариант, который вас устроит. У меня, видите, получается, надеялась, что там будет все хорошо видно, а приходится покупать второй, потому что ничего того, что я хотела наблюдать и снимать на камеру, в нем не получается заснять. Хотя сегодня муравьишки уже переселились на 2-й этаж, но выше-то у них пока все перегородки закрыты, а матка их осталась все равно на 1-м. Так что прячется она там за пробирочкой, мне ее не видно. Погодка сегодня шикарная. И после того, как мы погуляем с малышами, я еще раз сегодня сделаю подробное видео всех детишек, малышек, которые остались свободны для резерва, потому что сейчас очень много вопросов по поводу резервирования щенков. И с просьбой показать фотографии. Дорогие друзья, некоторые малыши возраста еще 2 месяца, 2 недельки, вот Симонины, они настолько маленькие, что фотографировать индивидуально каждого, но особенно не получится. Они крутятся, они вертятся. Я пыталась вот вчера Лео фотографировать на заставку к видео, что он в резерве.
Мне пришлось штук 20 сделать, чтобы хотя бы поймать его вообще не затылком, не попкой, а в кадр хотя бы мордочку показать. В этом возрасте щенки настолько быстро меняются внешне, что по факту они все равно сейчас не похожи на тот вариант, как они будут выглядеть во взрослом возрасте. Смысла нет их абсолютно никакого фотографировать в этом возрасте, так как они не будут выглядеть так буквально через вот недельку-две. Они будут сейчас вот очень быстро меняться. И вот именно эти моменты очень хорошо видны на видео. Как они меняются, как меняются окрасы, поведение. Они сейчас растут, причем очень быстро. Поэтому я делаю вот такие видео, пусть они будут ежедневные, пусть они будут, казалось бы, об одном и том же, но на самом деле они нам помогают замечать те самые изменения, которые я лично, так как постоянно нахожусь с ребятами 24/7, вот с интервалами на прогулку со щеночками. Князя! А ты что вытворяешь-то? Князь! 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 Ты чё? Ты чё? Нифига себе. Ты чё обнаглел-то? Нифига себе. Князя! Так, князь продается срочно за беспредельное обращение с Мишутой. Не забываем, князь... Ой, Мишка пошла попить водички, обиделась. Князь у нас обнаглел в последнее время. Не знаю, с чем это связано. Фима, успокойся. Ты видел, что творит? Прям зажирает Мишутку князька. Жалуюсь папе, потому что папа князьку любит. Князька папу тоже любит, и князька очень хорошо слушается папу. Все, что папа говорит, князька ходит за ним как хвостик, и все прям вот слушается папу. А когда папа занят делами, князька беспредельничает. Мы все тут Зоську ругаем, что у нас Зоська бандитка. Да, Мишута сейчас поймаем его, посадим вон дома сидеть одного. Все будут гулять, а князя будет дома сидеть. Да я говорю, Зося хулиганка, а вот тут подросло еще одно. Из бассейна попить ему надо. Как же. Устал драться с Мишуткой, запыхался. Да, папку полизать надо. Папку-пряньку надо поцеловать, ага. Говорит, ой, я твой сынок, смотри, какой я боевой. Счастливый такой всегда. Господи. А Вильгельм всегда за мамочкой. Тут, если есть возможность, мамочка. Куда мамочка? Вон какой стройный Вилли. Талия есть, животик подтянут. Сама стройность. Пацан у нас. За зиму, да, потолстели. Все толстеют, не двигаемся. Дома сидим. А сейчас каждый день на прогулке бегаем. И все стройные и красивые. А князя сейчас опять накажем. Вот тебя папа зовет, сейчас будет наказывать. Папа позвал, все, помчался. Нашел кого обижать, малышку. Самую добрую, самую такую безобидную, не агрессивную. Князя, это мама князюшки Ксюша. Во-во-во, давай. Ксюня, повоспитывай сына. Чего он совсем уже обнаглел? Распустился. Ты посмотри на него. Ксюня, объясни ему, как себя вести надо. Вон Мишу погнал. Папа князь Мишку опять гоняет. Вот у бассейна ее зажал. Засрадец какой. Простите. Другого слова не нашлось для него ласкового.
Даже Зося себя хорошо стала вести. В травке валяется. Травку папа вчера покосил, и они валяются. Угу. Так бассейн протекает, а вы еще пробочку отгрызите. Да, нам повезло, мы нашли хорошую сетку для строительства вольеров для фазанчиков и попугайчиков. Мишка вокруг бассейна носится. Что, Миша, весело? Весело, Миша, вокруг бассейна бегать. И теперь у нас есть возможность окончательно достроить вольеры для фазанчиков. Туда переселить индюков мы планируем. И сделать вольеры для попугайчиков, потому что рейки, которые мы купили, уже тут 100 раз промокли под дождем. А у нас то сетки нет, то погоды нет, то времени нет. Одним словом, все, что нам хочется сделать, делается очень медленно, потому что теперь у нас дрова. А делает у нас все папа. Я такой сеткой не смогу порезать ее. Ой, как вам нравится скошенная травка. Да, князька меня сбил, рассказывала я про Вильгельма. Для гостей нашего канала, Вильгельм у нас кастрирован в маленьком возрасте щенка. И за зиму он потолстел, собственно, как и все. Он Бориска у нас пришел. Бориска зимой тоже был толстенький. А сейчас он стал много бегать и гулять. Князя, я все вижу. Ты вот думаешь, я не вижу, что ты делаешь? Смотрите, стоит такой боец. Ой, ой, ухо зачесалось, шея зачесалась. Срочно продаешься за непотребное поведение по отношению к младшим. Что вытворяешь вообще, а? Что это за бойцовый тут бультерьер растет? Нападать на малышей. Князя? Рот открыл, прыг, прыг, скок. Вот Ксюша, вреднюша, пошла на Барси лаять. Ой, ой, Мишутка несется. Ой, господи, Мишутка. Ну вот из таких ситуаций тоже получаются драки и скандалы. Здесь у Зоси была веточка, которую теперь срочно понадобилась Еве. А наконец-то князя нашел свою любимую развлекуху куренка. Яночка. Так. Ага. Так, теперь вокруг ванны решили побегать. Осенька сидит. Осенька сидит и ждет своих мамочку и папочку. Говорит, когда же вы меня разглядите? Вот такого умного, красивого и мудрого. Сижу, говорит, гляжу, не знаю куда, говорит, чего-то рассматриваю, но само спокойствие, никаких, говорит, хулиганств с моей стороны ни в какую сторону нет. Ко всем спокоен. Тоня, царь бассейна. Да, Тонька? Оська в продаже у нас. Для тех, кто хочет уже воспитанного, крепкого по здоровью, 100% гарантия здоровья. Красавец, умница, спокойный, послушный, никаких вот этих
Гавков. Само совершенство. Ждет в нашем питомнике папочек и мамочек. Вырос Оська на природе и свежем воздухе, гуляет в дождь по сугробам, ничего, никого не боится, характер уравновешенный, психика крепкая, здоровая. Миша опять пошла вокруг бассейна круги нарезать. Ксюшка после родов опять поправилась, но сейчас лето будет, бегать похудеет. Выкормила вот этих двух красавцев, братишек, вот этого куренка из масленка, из масленки, поза куренка у князя. Вот этого красавца-кардинальчика, лиловый триколор. И поправилась опять после родов, отъелась. Но это тоже надо. Она выкармливала, тратила столько здоровья на ребяток. Ночами не спала, кормила, намывала. Теперь пора и отдохнуть, пожить в свое удовольствие, покушать. Варежка, кошечка. Ой, Люся. Люся прилетела. Мишутка круги вокруг бассейна нарезает. Ося наблюдает за какими-то букашками-таракашками. А, тут пчелки у нас. Пчелки у нас тут. Хорошо сижу, далеко гляжу, да? Блин, ну до чего Ося не любит у меня фотографироваться и сниматься на камеру. Но ведь тихонечко подхожу специально показать его поближе. Нет, он опять ко мне попкой. Тёська, Тёська. Он говорит, все, не люблю я, говорит, эти ваши фото-видеосъемки. Угу. Зося ворует смородину с куста. А нет, это кисуля. Две рыжие. С черной маской перепутала. Это киса. Киса смородину ворует. Князя тут с вкусняшкой из дома припер. Киса побирается по смородине. Смородины много в этом году. У меня все нет времени ее собрать. То дождик, то... Ой, такой спрятанный Мишутка тут под ванной в тенечке. Кто чем? Кто чем занят? Мася такой стоит, говорит, в раздумьях. Даже, говорит, сам не знаю, что поделать. Куда пойти? Сяду, говорит, посижу. Папы дровишки только летают. И шутка.
бегает по травке. Вот такое у нас, собственно, утро субботы, 14 августа. Не знаю, как дальше пойдет денечек, потому что есть ветерок, есть вероятность дождей и гроз. Пока только ветер, но и так это облачка. Будет у нас сегодня хороший день или нет, пока не знаем. Поэтому, конечно, папа правильно решил с утра заниматься дровишками. Потом их мокрые вообще тяжело будет пробить. Ну, опять ребенка мучаем. Дорогие друзья, у меня садится аккумулятор на камере, поэтому заранее с вами прощаюсь. Не пропустите следующее видео с малышами. Осталось 9 щенков, открытых для резерва. И сегодня я покажу только тех деток, которые остались свободны для резерва. Сделаю портретики, покажу, кто девочка, кто мальчик. Чтобы было видно мордочку, в руки возьму, покажу, какого размера, так как в этом возрасте нас пока еще... Самым старшим через 2 дня исполнится 1 месяц. В этом возрасте еще трудно что-либо говорить. Все развиваются по-разному. Показываем только то, что видим на сегодняшний день. А дальше, если вам интересно, оставайтесь с нами. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые интересные, возможно, для кого-то и полезные видео о жизни наших питомцев. И до новых видео, до новых встреч на канале питомника Мари Мистик. Здоровья вам и вашим питомцам. Люська и Яночка в царя горы играют. Не грызите пробочку, он и так сливает воду, этот бассейн. Эй, грызуны! Сделаем курицам песочницу из этого бассейна. Угу. Дырявую причем. После того, как Люся пробочку сгрызет. Оська отгрыз нос собачки у этого бассейна. Теперь собачка у нас без носа. А эти решили пробочку открыть. А что ты на них ругаешься, Бог? Непонятно. Что-то наказывает, воспитывает, объясняет. Так, пришел грязь. Папа и сынок, вот эти 2 коричневых с белым. Боря, что ты на пряню ругаешься? Прянь вообще ничего не делает. Лежал, во, на мелкого поругайся, мелкий он хулиганит у нас сегодня. Мелкий пряник он у нас. Младший, пряник младший. Копия папашки. Господи, Миша, примчалась. Мася тут пробирается через всех по дорожке. Ну, везде надо слазить. Ну, везде надо слазить. Борь, что ты на них ругаешься-то?
Вчера опять нашли такую же гусеницу огромную. Борь, там пчелка, может быть. Чего ты тут нашел? Нету тут травка. Боренька, травка, пчелки нету. Ну. Опять откуда-то притащили на порог гусеницу. Красную, огромную, которая древоточец. Хотят, наверное, чтобы нам дом сточили. Древоточцы. Господи, Борик, что там? Да нет же, это не пчелка. Это вон нагрызливые. Ты думаешь, это пчелкой ругаешься? Нет, это нагрызли дорожку. Все в делах, одним словом, все в делах. Так. Еще одна компания. Борь, там нету никого. Тебе примерещилось. Везде пчелки мерещатся. Ксюша под бассейн делает, еще один куренок. Тё, Ксения, хочешь, чтобы бассейн завалился? Вилли, ты красавчик. Угу. Стоит кому-то начать копать, все. Да, теперь Зося. Зося копать умеет мощно. О, Господи. Даже с камерой не успеваешь за ним поворачиваться, кто куда бежит.